Я продолжаю свои эксперименты с использованием электронной книжки с экраном E-Ink в качестве пишущей машинки. Теперь я буду использовать с нею так называемую Wi-Fi клавиатуру. Wi-Fi клавиатура — это такая клавиатура, которая может работать с компьютера. Я установил программу Wi-Fi Keyboard на NUC Simple Touch и активизировал. Теперь, когда она активна, она выводит в панели сообщений вот свой адрес. Это адрес устройства и номер порта, который она слушает. Я этот адрес и номер порта вбиваю в браузере на компьютере. В строке адреса. Там он у меня запомненный. Вот эта программа. И теперь, когда я буду печатать в ней, нажатия клавиш будут передаваться в NUC. Здесь я выключаю сообщение. Ну вот смотрите, здесь я печатаю, а на NUC появляются буквы. Для большего комфорта можно использовать радиоклавиатуру. Я подключаю адаптер радиоклавиатуры к компьютеру. И теперь, когда я буду печатать на радиоклавиатуре, реакция будет видна на NUC. Не знаю, видно или нет. Должно быть видно. Вот. Теперь нам больше компьютер не нужен. Можем его закрыть и отставить в сторону. Главное, чтобы он был на расстоянии таком, чтобы его радиоклавиатура видела. И дальше работать с NUC и радиоклавиатурой отдельно. Преимущества здесь таковы, что можно работать в стиле Windows с этой клавиатурой, то есть работают кнопки переключения языков. Вот. Работает, ну, за исключением языков дальневосточных, конечно. Работают кнопки выделения нормально, Shift-Del, Shift-Insert, копирование, вставка, Ctrl-Insert, Shift-Insert. В общем, получается удобно. Преимущество перед вторым монитором выше качества изображения на экране, а преимущество перед подключением клавиатуры непосредственно к NUC — это то, что экономится батарея. В режиме USB хоста клавиатура сажала NUC где-то примерно за 1,5 часа. Вот, собственно, все. Спасибо.